Привет, интернет, с вами дядя Сережа, канал Дело Труба. Это вторая часть видео про то, как мы ремонтируем полы деревянные, они скрепили у нас детские. Мы их вскрыли, увидели, там, что доски сгнили. В общем, все про это вы увидите в первой части, если посмотрите по подсказке сверху, сейчас она вылезет. В этой же части расскажу, как мы уже между обрешеткой положили пеноплекс, заизолировали, запенили и как USB положили. Также покажу небольшой отрывочек, как я шлифовал, вернее, ошкуривал доски эти шпунтованные. Вот. И про косячок один расскажу, который я допустил, небольшой. Итак, вот в таком виде примерно будут у нас доски. Тут я уже пеноплекс принес сюда. Вот. Как я и говорил, два слоя будет по 3 сантиметра, то есть это 6 сантиметров вместе. Первый лист я запорол, отрезал слишком много. Для чего щели? Мы решили, что легче будет все дело запенить, будет плотнее. Вот. Так что, если просто пеноплекс, грубо говоря, обрезать по деревяшкам, по доскам, по лагам, то сложнее будет все туда затолкать. Вот. На таких уголках она просто лежит. Вот. Кстати, не сказал еще в прошлом видео, что тут у нас угли шмелиные. Там не видно, наверное, ничего. Вот в это отверстие вентиляционное они влезают. Там где-то у них дальше мы найдем, наверное, уже сам улей. Вот, узнаем вообще, как это. В общем, тут очень много шмелей. И тут залетает туда через отверстие и вылетает потом через окно. Мы открываем окно на ночь. Вот такие дела. В общем, когда сделаем полы, больше беспокоить не будем. Еще не сказал, что по периметру доски прогнили. Вот там видно. Прогнили по периметру доски. И поэтому где-то мы поставили дополнительные. Вот видите, да, дополнительные. То есть там решили не ставить, там вроде еще целые, нормальные. Вот там вот. Так что вот так вот. Напарник мой пришел после меня, вынул все эти листы. И, в общем, первый лист, который лежит, он в притирку с этой обрешеткой, а второй уже как бы вот так вот. И он уже запинен. То есть пена не до конца идет. Так что вот он решил так сделать. Первый лист лежит на уголках плотно, второй лист лежит не плотно на первом и еще запинены. Также были запинены углы. Вот. Также напарник еще, вот как вы там можете сейчас видеть, доска, вот идет дополнительная доска, вот идет по периметру, в притирку с гнилой доской, на которой стоит стена. И то же самое он сделал вот здесь. Тут не особо видно, то есть она идет вот так вот между вот этими досками усиливающими через 60. Вот сейчас я вам покажу, значит, как я шлифую, а потом про косяк. Я уже вынес доски из дома, почти все. Тут видите, поломаны, тут были по 2 самореза вкручены в лагу. То есть, ничего страшного, это не видно будет все. Значит, решили купить для ошкуривания машинку такую макитовскую. Вот она, ленточная будет тут шкурка стоять. Что прикольно, что, во-первых, мы купили ее на Беру в Питере за 7 тысяч рублей, а так она стоит в районе 9-10 тысяч. И сюрприз, что сделано в Великобритании. Надеюсь, это можно надпись верить. Напишите в комментарии, вообще можно таким надписям верить? Или там они частично собраны только у нас, вернее, там, в других странах, не в Китае, а основная сборка именно в Китае происходит. Вот так вот серьезно подошли к ошлифовке досок этих. Итак, про косяк, значит. Вообще, надо делать вот эти вот доски усиливающие, надо делать по центрам, чтобы было примерно 60, может быть чуть больше.
чтобы четко вошел USB-лист. По идее, USB-лист должен был цельно лежать вот до сюда, до этого шва, и здесь обрезаться по центру этой лаги. Вот. Но так как я ступил, в общем, и получилось, что от стенки до середины вот этой доски получилось 135 сантиметров, а USB 125 по ширине. И пришлось 4 листа обрезать по 135. Вот. И остатки 115 сантиметров, они будут начинаться от двери до вот здесь, до лаги. И у нас всего 5 листов USB, то есть получается 4 листа будет, как вы поняли, с этой стороны и с той стороны, да, ближе к стенке. И будет посередине будет, получается, ничего не будет. Вот. И сюда мы решили, что должно влезть как раз еще последний USB-лист, если мы его просто вдоль распилим и положим. Так что вот так. Никто, кстати, из прошлого видео не ответил на прошлое видео, ни сенсей, ни там гуру всякие, кто там в этом уже, это самый профессионал в этих полах. В общем, мы решили просто сделать дополнительное отверстие, как я и говорил, на северной стороне и на южной. И, в принципе, должно это все хватить. Плюс еще напарник сказал, что вот там вот в этой стенке, которая к дому присоединена, там печка за дверью, там продыхи эти, ну, в смысле вентиляция там была заглушена, ее надо вытащить, и, может быть, тогда будет решена проблема с сыростью. Ну, как бы, надеюсь, у вас еще есть время, чтобы подсказать, правильно мы делаем или нет. Жду ваших ответов. Также, если понравилось видео или не понравилось, нажимайте палец вверх, либо вниз. Также пишите комментарии, спрашивайте что-нибудь, может быть, даже ответим. Вот, например, в последнем видео я расскажу, сколько это будет вообще стоить. Вышло без работы, конечно, потому что сами себе делаем. И подписывайтесь, если тематика канала интересна. До новых встреч. Пока. Ну нахер. Отец.